Нос заложен, кашель, зуд, высыпание. Врач выписывает таблетки, капли, спреи каждый сезон, одни и те же рецепты. Но легче становится ненадолго, а аллергия возвращается снова и снова. В тибетской клинике MyTibet мы работаем иначе. Мы ищем и устраняем корень аллергии через диагностику, очищение организма и натуральное восстановление. Не глушим симптомы, убираем причину. Запишитесь в MyTibet и начните путь к жизни без аллергии.